Жуковке очередной скандал. Стадион «Зенит» остался без ледового катка, который был бесплатный. В прошлые годы его заливали, в этом не залили. Ранее у нас еще заливали на другом стадионе, Лесная Поляна, каток. На теперь в новом месте платный ледовый дворец. Получается, что за бесплатно на коньках люди покататься не могут. Потому что или платить ледовый дворец, или все. Вот этот знаменитый каток. Он находится в самом центре города Жуковка. Раньше люди в него ходили, катались, в хоккей играли, были популярны. Ну вот теперь все. Его толком не залили. Никого здесь нету. Каток засыпан снегом. То есть хочешь кататься, плати в ледовый дворец. А за бесплатно не покатаешься. Катка нету.